От этого места до Лимана менее 10 километров. Сегодня сильные дожди. В дроны не летают, но российская авиация бросает бомбы. Накануне поздно вечером рядом с этим домом упала российская авиабомба. В этом доме живут женщина пожилые и, и мужчина. Женщина осталась целой, а мужа уже почти сутки ищут под завалами. И куда он мог пропасть? Куда? Я не знаю. Мы спали вместе. Я пошла чайку попила. Потому что сна нету. А потом пришла, легла и уснула. На этот момент я уснула. И меня разбудил взрыв. И я вся засыпана, ничего не пойму, вся засыпана. Украинские спасатели искали мужа Анны Сергеевны целую ночь и почти весь день. Сейчас я заходила туда, видела брев... бревно лежит там, где я лежала. Наверное, по голове мне дало. А я не ощутила. И я начала кричать, Ваня, Ванечка, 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 меня нету. И вдруг начали фонари. МЧСники и так быстро, откуда они взялись, вынесли меня оттуда. И так я Ванечку не видела. В это время украинские военные из 115-й бригады ВСУ с позывным «Оникс» на мониторе смотрят на линию фронта, которая сформировалась на Лиманском направлении. Они очень много стянули сюда живой силы, так же технику подтянули. Скоріше за все будуть питатися надалі, давити на лиман. Ну, поки ми тут, будемо стояти до останнього. Їх треба трошечки звідси витиснити, бо вони роблять зараз плацдарм контратаки щоб вийти на лиман. Їм ця железна дорога дуже потрібна. Ну, будемо тримати, щоб їм не віддати цю ключову вузлову залізницю. Онікс об'ясняє замисел російських військ на лиманському напрямку. Якщо взяти по факту, їм треба взяти лиман для подальшого щоб розгортання йти на Славянськ і закрити кільце на Краматорськ. Вони зараз зі сторони Константинівки йдуть, і якщо вони прорвуть Лиман, зайдуть, вони почнуть задавлювати Краматорськ в оточення. Пехотные накаты на этом участке фронта постоянные, а в последнее время армия России после длительной паузы начала применять и бронетехнику. Были попытки механизованных штурмов, мотоциклы, была и бронетехника, танк, БТР, но все противник был уничтожен, техника уничтожена, не допустили проникнення их. От российских обстрелов страдают мирные люди. Причу все были плохие все время я не знала, откуда они колотит. Согреться надо. Я привыкла дома всегда. Ванечка натопит печку, а я иду отдыхаю. Он меня жалел. А Андрей Кузаков, Василий Мартыщенко, Алексей Полей. Настоящее время.